Максим, мне 11 лет. Я родился в Тюрьме и жил там три года. Мы ночевали на улице или в разных домах. Однажды на одном... я упала, потеряла сознание. На следующий день меня взяли приехала скорая взяли меня и отвезли в реанимацию. Мама испугалась и бросила меня. Но Иисус меня не бросил. Церковь нашла меня. Церковь за меня молилась сердце. А когда меня проявили, врачи увидели, что у меня отрывается сердечный клап. Пока они меня готовили к операции, он оторвался. Всю мою жизнь Бог лежал на, на волоске. Церковь молилась и постелась. Я полностью здоров. На, на, этот день я живу в семье, где нас 11. Я служим Господу. Также я молюсь свою маму, что Господь ее спас. И, также, кроме моей мамы, у меня есть еще много моих родных братьев и сестер. Я за них молюсь тоже. Меня зовут Ира, мне 9 лет. И я помню, как моя мама Бутылка. Когда моя родилась в младшая сестра, моей маме жизнь стала еще хуже. Но наш наш появилась именно с миссионером, они проповедовали его мне. нашем селе открылась в школа. Мы с младшей сестрой туда ходили. Через несколько месяцев на и даже нас забрали к себе в седьмой. Когда нас поехали проверять, у нас было очень безлишных болезнь. Но церковь молилась, постилась. Когда мы еще раз поехали перевязать, и врачи сказали, что мы полностью здоровы. Ирочка плачет, ей трудно говорить, трудно свидетельствовать, она готовилась, и ей трудно говорить, потому что когда она начинает говорить о прошлой жизни, то боль, знаете, переполняет ее сердце, они очень тяжело страдали в этой семье, эти две девочки, они очень сильно голодали, их избивали страшно. А когда начали проверять этих детей, то один из врачей, который проводил обследование, он сказал, что Ирочка старшая, она очень много имеет переломов, которые неправильно посрастались, потому что никто не занимался ее переломанными костями, и начались многие деформации в ее теле. Теперь я служу Господу своей славшей сестрой. Сьогодні згадують в Україні, моляться за сиріт 11 листопада, і ми з вами будемо молитись. Виявляється, що щороку в Україні слідство збільшується, не зменшується. По останній статистиці, яку мені прийшлося вчора бачити, 9 тисяч щороку прибавляється в сері. 9 тисяч покинутих дітей. Приживих батька. Скажіть, шановні, хто винуватий? Де шукати причину? Якщо ми оскорбимо те найменше, ми оскорбляємо Ісуса. Якщо ми зробимо добро цим малим, ми зробимо добро Ісусу, а там що на небі буде зафіксоване?